Добрый вечер. Меня зовут Елена. Прежде чем мы начнем, я попрошу вас отключить VPN, чтобы вас не побеспокоила реклама. Также приглашаю вас присоединиться к моему каналу в Telegram, где вы можете слушать сказки в удобном аудиоформате, без замедлений, VPN, рекламы и прочих неудобств. Ссылку на него вы найдете в описании к этому видео. Приятного вам прослушивания и крепких сладких снов. 12 месяцев. Знаешь ли ты, сколько месяцев в году? 12. А как их зовут? Январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Только окончится один месяц, сразу же начинается другой. И ни разу еще не бывало так, чтобы февраль пришел раньше, чем уйдет январь, а май обогнал бы апрель. Месяцы идут один за другим и никогда не встречаются. Но люди рассказывают, будто в одной стране Богемии была девочка, которая видела все 12 месяцев сразу. Как же это случилось? А вот так. В одной маленькой деревушке жила злая и скупая женщина с дочкой и падчерицей. Дочку она любила, а падчерица ничем ей не могла угодить. Что ни сделает падчерица, все не так. Как ни повернется, все не в ту сторону. Дочка по целым дням на перине валялась, да пряники ела. А падчерице с утра до ночи и присесть некогда было. То воды натаскай, то хворосту из лесу привези, то белье на речке выполощи, то грядки в огороде выпали. Знала она и зимний холод, и летний зной, и весенний ветер, и осенний дождь. Потому-то, может, и довелось ей однажды увидеть все 12 месяцев разом. Была зима. Шел январь месяц. Снегу намело столько, что от дверей его приходилось отгребать лопатами. А в лесу на горе деревья стояли по пояс в сугробах и даже качаться не могли, когда ветер на них налетал. Люди сидели в домах и топили печки. В такую-то пору под вечер злая мачеха приоткрыла дверь, поглядела, как метет вьюга, а потом вернулась к теплой печке и сказала падчерице: «Сходила бы ты в лес, да набрала там подснежников. Завтра сестрица твоя именинница». Посмотрела на мачеху девочка. Шутит она или вправду посылает ее в лес? Страшно теперь в лесу. Да и какие среди зимы подснежники? Раньше марта месяца они и не появятся на свет, сколько их ни ищи. Только пропадешь в лесу, увязнешь в сугробах. А сестра ей говорит: «Если и пропадешь, так плакать о тебе никто не станет. Ступай, да без цветов не возвращайся. Вот тебе корзинка». Заплакала девочка, закуталась в рваный платок и вышла из дверей. Ветер снегом ей глаза порошит, платок с нее рвет. Она идет, еле ноги из сугробов вытягивает. Все темнее становится кругом. Небо черное, ни одной звездочкой на землю не глядит. А земля чуть посветлее. Это от снега. Вот и лес. Тут уж совсем темно.
рук своих не разглядишь. Села девочка на поваленное дерево и сидит. Все равно думает, где замерзать. И вдруг далеко меж деревьев сверкнул огонек, будто звезда среди ветвей запуталась. Поднялась девочка и пошла на этот огонек. Тонет в сугробах, через бурелом перелазит. Только бы, думает, огонек не погас. А он не гаснет, он все ярче горит. Уж и теплым дымком запахло, и слышно стало, как потрескивает в огне хворост. Девочка прибавила шагу и вышла на полянку. Да так и замерла. Светло на полянке, точно от солнца. Посреди полянки большой костер горит, чуть ли не до самого неба достает. А вокруг костра сидят люди. Кто поближе к огню, кто подальше. Сидят и тихо беседуют. Смотрит на них девочка и думает, кто же они такие? На охотников будто не похожи. На дровосеков еще того меньше. Вон они какие нарядные. Кто в серебре, кто в золоте, кто в зеленом бархате. Стала она считать, насчитала 12. 3 старых, 3 пожилых, 3 молодых, а последние 3 совсем еще мальчики. Молодые у самого огня сидят, а старики поодаль. И вдруг обернулся один старик, самый высокий, бородатый, бровастый, и поглядел в ту сторону, где стояла девочка. Испугалась она, хотела убежать, да поздно. Спрашивает ее старик громко: «Ты откуда пришла? Чего тебе здесь нужно?» Девочка показала ему свою пустую корзинку и говорит: «Да нужно мне набрать в эту корзинку подснежников». Засмеялся старик. «Это в январе-то подснежников? Вон чего выдумала». «Не я выдумала», — отвечает девочка, «а прислала меня сюда за подснежниками моя мачеха и не велела мне с пустой корзинкой домой возвращаться». Тут все 12 поглядели на нее и стали между собой переговариваться. Стоит девочка, слушает, а слов не понимает, будто это не люди разговаривают, а деревья шумят. Поговорили они, поговорили и замолчали. А высокий старик опять обернулся и спрашивает: «Что же ты делать будешь, если не найдешь подснежников? Ведь раньше марта месяца они и не выглянут». «В лесу останусь», — говорит девочка. «Буду марта месяца ждать. Уж лучше мне в лесу замерзнуть, чем домой без подснежников вернуться». Сказала это и заплакала. И вдруг один из 12, самый молодой, веселый, в шубке на одном плече, встал и подошел к старику. «Братец Январь, уступи мне на час свое место». Погладил свою длинную бороду старик и говорит: «Я бы уступил, да не бывать марту прежде февраля». «Ладно уж», — проворчал другой старик, весь лохматый, с растрепанной бородой. «Уступи, я спорить не стану. Мы все хорошо ее знаем. То у проруби ее встретишь с ведрами, то в лесу с вязанкой дров. Всем месяцам она своя, надо ей помочь». «Ну, будь по-вашему», — сказал Январь. Он стукнул о землю своим ледяным посохом и заговорил: «Не трещите, морозы, в заповедном бору,
у сосны, у березы, не грызите кору. Полно вам, воронье, замораживать, человечье жилье выхолаживать. Замолчал старик, и тихо стало в лесу. Перестали потрескивать от мороза деревья, а снег начал падать густо, большими мягкими хлопьями. «Ну, теперь твой черед, братец», — сказал январь и отдал посох меньшому брату, лохматому февралю. Тот стукнул посохом, мотнул бородой и загудел. «Ветры, бури, ураганы, дуйте, что есть мочи, вихри, вьюги и бураны, разыграйтесь к ночи. В облаках трубите громко, вейтесь над землею, пусть бежит в полях поземка белою змеёю». Только он это сказал, как зашумел в ветвях бурный мокрый ветер. Закружились снежные хлопья, понеслись по земле белые вихри. А февраль отдал свой ледяной посох младшему брату и сказал: «Теперь твой черед, братец Март». Взял младший брат посох и ударил о землю. Смотрит девочка, а это уже не посох, это большая ветка, вся покрытая почками. Усмехнулся Март и запел звонко во весь свой мальчишеский голос: «Разбегайтесь, ручьи, растекайтесь, лужи, вылезайте, муравьи, после зимней стужи. Пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник». Девочка даже руками всплеснула. Куда девались высокие сугробы? Где ледяные сосульки, что висели на каждой ветке? Под ногами у нее мягкая весенняя земля. Кругом каплет, течет, журчит. Почки на ветвях надулись, и уже выглядывают из-под темной кожуры первые зеленые листики. Глядит девочка, наглядеться не может. «Что же ты стоишь?» — говорит ей Март. «Торопись, нам с тобой всего 1 часок братья мои подарили». Девочка очнулась, побежала в чащу подснежники искать, а их видимо-невидимо. Под кустами и под камнями, на кочках и под кочками, куда ни поглядишь. Набрала она полную корзину, полный передник, и скорее опять на полянку, где костер горел, где 12 братьев сидели. А там уже ни костра, ни братьев нет. Светло на поляне, да не по-прежнему. Не от огня свет, а от полного месяца, что взошел над лесом. Пожалела девочка, что поблагодарить ей некого, и побежала домой, а месяц за нею поплыл. Не чуя под собой ног, добежала она до своих дверей и только вошла в дом, как за окошками опять загудела зимняя вьюга, а месяц спрятался в туче. «Ну что?» — спросили ее мачеха и сестра. «Уже домой вернулась? А подснежники где?» Ничего не ответила девочка, только высыпала из передника на лавку подснежники и поставила рядом корзинку. Мачеха и сестра так и ахнули. «Да где же ты их взяла?» Рассказала им девочка все, как было. Слушают они обе и головами качают, верят и не верят. Трудно поверить, да ведь вот так на лавке целых ворох подснежников, свежих, голубеньких, так и веет от них мартом месяцем. Переглянулись мачеха с дочкой и спрашивают: «А больше тебе ничего месяца не дали?» «Да я больше ничего и не просила».
Вот дура так дура, говорит сестра. В кои-то веки со всеми 12 месяцами встретилась, а ничего кроме подснежников не выпросила. Но будь я на твоем месте, я бы знала, чего просить. У одного яблок да груш сладких, у другого земляники спелой, у третьего грибов беленьких, а у четвертого свежих огурчиков. Умница, доченька, говорит мачеха. Зимой земляники да грушам цены нет. Продали бы мы это, и сколько бы денег выручили. А эта дурочка подснежников натаскала. Одевайся, дочка, потеплее, да сходи на полянку. Уж тебя они не подведут. Хоть их 12, а ты одна. Где им, отвечает дочка. Я сама. Руки в рукава, платок на голову. Мать ей вслед кричит. Рукавички надень, шубку застегни. А дочка уже за дверью. Убежала в лес. Идет по сестриным следам, торопится. Скорее бы, думает, до полянки добраться. Лес все гуще, все темнее, сугробы все выше, бурелом стеной стоит. Ох, думает мачехина дочка, и зачем только я в лес пошла? Лежала бы сейчас дома в теплой постели, а теперь ходи да мерзни, еще и пропадешь тут. И только она это подумала, как увидела вдалеке огонек. Точно звездочка в ветвях запуталась. Пошла она на огонек, шла и вышла на полянку. Посреди полянки большой костер горит, а вокруг костра сидят 12 братьев, 12 месяцев. Сидят и тихо беседуют. Подошла мачехина дочка к самому костру, не поклонилась, приветливого слова не сказала, а выбрала место, где пожарче, и стала греться. Замолчали братья месяцы, тихо стало в лесу. И вдруг стукнул январь месяц посохом о землю. «Ты кто такая?» – спрашивает. «Откуда взялась?» «Из дому», – отвечает мачехина дочка. «А вы нынче моей сестре целую корзинку подснежников дали. Вот я и пришла по ее следам». «Сестру твою мы знаем», — говорит январь месяц, «а тебя и в глаза не видали. Ты зачем к нам пожаловала?» «За подарками. Пусть июнь месяц мне земляники в корзинку насыплет, да покрупней. А июль месяц огурцов свежих и грибов белых. А месяц август яблок да груш сладких. А сентябрь месяц орехов спелых. А октябрь... Погоди, говорит январь месяц. Не бывает лету перед весной, а весне перед зимой. Далеко еще до июня месяца. Я теперь лесу хозяин. 31 день здесь царствовать буду. Ишь, какой сердитый, говорит мачехина дочка. Да я не к тебе и пришла. От тебя, кроме снега да иния, ничего не дождешься. Мне летних месяцев надо. Нахмурился январь месяц. Ищи лето зимой, говорит. Махнул он широким рукавом, и поднялась в лесу метель. От земли до неба заволокла и деревья, и полянку, на которой братья месяца сидели. Не видно стало за снегом и костра, а только слышно было, как свистит где-то огонь, потрескивает, полыхает. Испугалась мачехина дочка. «Перестань!» — кричит. «Хватит!» Да где там? Кружит ее метель, глаза ей слепит, дух перехватывает. Свалилась она в сугроб и замело ее снегом. А мачеха ждала свою дочку, в окошко смотрела, за дверь выбегала, нет ее, да и только.
Закуталась она потеплее и пошла в лес. Да разве найдешь кого-нибудь в чаще в такую метель и темень? Ходила она, ходила, искала, пока и сама не замерзла. Так и остались они обе в лесу лета ждать. А падчерица долго на свете жила. Большая выросла, замуж вышла и детей вырастила. И был у нее, рассказывают, около дома сад, да такой чудесный, какого и свет не видывал. Раньше, чем у всех, расцветали в этом саду цветы, поспевали ягоды, наливались яблоки и груши. В жару было там прохладно, а в метель тихо. У этой хозяйки все 12 месяцев разом гостят, говорили люди. Кто знает, может, так оно и было.